он проводом, что к порокам телефон во все голоса говорит пора. Пока. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах, шепчет подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «верь». И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белья и чай. И чай. И опять не уснуть, и опять телефон, и опять чей-то голос скажет «Прощай». Прощай, но странный стук зовет дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, то скажу одно лишь слово «верь».